Александр Александрович Блок. У забытых могил пробивалась трава. Посвящается Сергею Соловьеву. 1 апреля 1903 года. Читает Лев Литвинов. У забытых могил пробивалась трава. Мы забыли вчера и забыли слова. И настала кругом тишина. Этой смертью отшедших, сгоревших дотла, разве ты не жива? Разве ты не светла? Разве сердце твое не весна? Только здесь и дышать у подножья могил, где когда-то я нежные песни сложил о свидании, быть может, с тобой. Где впервые в мои восковые черты отдаленною жизнью повеяла ты, пробиваясь могильной травой.